min vän och jag. Du minns, vi var kungliga amanuenser och svärmade för idealen. Vi kände icke en Zola och Spencer, och realismen rådde endast vid kvartalen. Du minns, när vi ett litet lån fått ut ur banken, vi åt ostron till Johannesbergen. Och sen, när en Havanna dövat tanken, vår framtid skimrade i nya färger. Du minns, vi skrev pjäser också för Dramaten, på vackert språk, så passande parketet. Som ett kopp kaffe med likör på maten, som en dessert med ost på efterrätten. Och nu, vi blivit gamla, du har slutat sjunga och söker tröst hos dina abonnenter. I din affär, du drager dagens tynga och känner tynt, någon kan inte plenum vänta. Och jag skriver icke mer det vackra språket, men lär förälskat mig i det naturligt fula. Jag kastat mig i väts förbättrat språket, där aldrig man går säkert för att kula. Och nu, jag äter skivlax, dricker måltidsdricka, förökar släktet, går ej mer på krugen. Du äter ostron ännu med din klicka. Ja, du blev den gamla ideala trogen. Мой сябр и я. Згадай, студентами мы были, ты и я. И марили про наши идеалы. Не ведали мы навод про золя, и реализм был только в кварталах. Згадай, коли нам трошки грошей банк давал, с тобой мы в устрицы с вином смоктали. Пасля, як ром нам думки сутяшал, мы в светлых фарбах лёс наш уявляли. Згадай, мы театральные с тобой писали пьесы, прыгожей мовою, что пасавала залі, як сыр, які смакуюць пасля ежы, як той лікёр, што ў каву дадавалі. Цяпер мы ўжо старыя, кінуты спяваць, шукаеш супакой у сваіх кліентах, у дзённай справе цяжка рыфмаваць і цяжка жыць, нон канет пленум вентер. А я болей не пишу прыгожай мовай, бо полюбіў наяўную агіднасць. Я кінуўся ў спрэчку за свабоду, у якой нікому невядома літасць. Цяпер я п'ю звычайную гарэлку з селядцом, сяцей гадую, не хаджу ў бары. А ты з дзяўчынаю сваёй смакуеш ром. Так, ты дагэтуль верыш у нашы мары. Mitt trollslott står i skogens bryn, av solen det får sin mesta fägring. Ibland det höjer sig till skyn och visar sig som i en syn, så lyftig som en havets hägring. När solen tänds med nyfödd dag, då flammar slottets fönster. Där inne bor blå du och jag, dess tak är likt en sarkofag med krona utav okänt mönster. I dagens ljus hon är av gul, av koppar ut i aftonsolen, i månsken silvervit som ul, i natten svart som järn och mul, och likblå som violen. Där inne bor blå du och jag, där rockas våra bästa minnen. Vårt trollslott byggdes i ett slag av luft och dagg, en vårens dag, och sol i våra sinnen. Мой замак чароўны між лесу стаіць, асветлены сонцам гарачым. Да неба ён стромкаю вежай ляціць, і нібы міраж уваччу зіхаціць, з паветра сатканы няйначай. Свяціла пакліча дзень новы, а з ім запаліцца полымем вокны. У замку жывём толькі мы з табой тым,
і дах його ровніться з лісом густим, узором оздоблений звонку. Ён золотом зяє у дзённым святле, ці меддзю на заходзе сонца, ці месяц яго серабром паліє, ці ноч чорнай цемры яго абаўе, пралецкі сінечай бясконцы. У замку тым толькі з табой мы жывём, там сноў даюць нашы ўспаміны. Мы ў думках яго з нашых смараў сплятём, пясновым, празрыстым і сонечным днём, і ў свеце ён будзе адзіны. Han söker blott det fula och gräver åt det smuts. Så med en svarter kula beständigt han förtjust. Så går han stad och skriver vad livet vackrast har. Stjete blod har han giver det bästa han har kvar. Då blir det tyst i hopen. Han sitter på sin krok för sig och arg och snuppen. Man känt att skruven tog. En man vars tunne gena ej en idé har mist, med därför också gena sig nämner idealist. Han vill en dåligt toddy förgnugga sitt geni och valkar sen till shoddy författarens broderi. Sen med förfallna suddar, urvittet kotteri, han på stramaljen kluddar en smutsig parodi. Visurar du då flugga? Vad pratar du om lort? För dig för smutsen duga när du den själv har gjort. Gå, skura dina tänder, för ren du bist, ditt få. Gå, tvätta dina händer i musernas bidet. Härnäst, när han vill måla ur hjärtat en idyll, att skydda den mot flugor han sur den in i till. Och strör han gift omkring det, så kom du ej och trät. Tydligt var bara flyggift, så nu så vet du det. Шукає тільки бруд йон, каб кешкаться у їм, отрученою кулей летить у слід за їм. Блукає йон, де піше про лепше в житті, своє отдав би серце, каб знову пережить. Пакпіць нема з кого тут, сядіть йон у карчмі, розгублений і злосний, що глузду не стає. Як бовділа дурною задумкою не поспів, йон сам собі охотно ідеаліст пропів. Розважать, как трохи, куляйки или кроху, бо застеть в очі блохи, как викликать тривогу. Затем ён хлістким пёрком свой сапсаваний смак розмазував по паперках породи штужах. Про что гудеш ты, муха? Про бруд гамонеш нам? Довольвай своє вухо тим, що створаєш сам. Іди, почисти зуби, покуль не укусив. Іди, помити руки у музовий біде. Коли створать знов буде мастацтва новий твор, фіранки шиїстюлю для мух для злих отпор. Плюється йо натрутой, не хоче бути як усе. Літературної слави ніколи не стає. О скретн, де вар і піони нас тід, о ясмінер нас, он сад від варбот, о варбліт, де ва блумор нас скульт, о квінер нас, ві бланда де танке, о блік, о урди де ком, о де їк, ет нет омкрінг ос де вевде, ві воро ет, о ві левде, вар андрес лів сом варт егет. Vi talte med tans krek för läget och frågade tegen för hände mest en själarnas bröllopsfest. Och solen så vackert sken på jasminerna som blandade doft så ren med vinerna. Då mörknade plötsligt till och luften blir do och still. Nu solen har upphört lysa og blommorna slutas, träden rysa. Vi tystnade, hon tog min hand, när skräken helt vår tunga band, och endast ögat vägade en fråga, om vi nu skulle dö av samma låga,
då faller sakta tunga stänk på fönsterrutorna och bläcken och dropparna de krossar stänk och täcker rutorna med utropstecken. Nu bras det över husets tak och molnen står i eld och lågor. Så svarar himlen med ett brak på barnens alltför dumma frågor. Коли красовали язмен до пивони, безмолвно сидела я наля стола. Позерк трымал думки у полони, хмелю до кветок была у тым вина. Пэўное слово рвалося на волю, пляло вакол нас павуцінне. Мы проживали одиную долю на той идиличной картине. Протяжник, пытальник, вядомый нам змест, но просто душил шлюбный фест. Сонце святило щодро, дыграло променем, вино убирало водор дрымотного язмена. Раптовно падая темнота, грузнуть у поветры гуки, дрыгоча от жаху листота, живое чакая муки. Знямел, мою руку я накраная, простромил наши телы жах, ти у гэткім полымі сканаем, трымціць пытання ў вачах. Вось кроплі стукнули буйныя, на вокна ў шыбы, пацяклі. Іх падпільноўваюць капкі малыя, і клічнікі пішуць, ты уяві. Нарэшце грымнула над дахам, хмара ў агні, палая мацней. Грукат той стаўся, нябёсаў адказам, нанадто дурныя пытанні дзяцей. Författaren tyckte hon nog om. Förläggaren, han var praktisk. Förläggaren, han att fria kom. Författarens korg blev faktisk. Författaren, som en fattig karl, ej kunde gå och giftas. Förläggaren nu i himlen var, där äktenskapen stiftas. Författaren stretar nu för bröd åt sin fördetta flamma. Förläggaren lider ingen nöd och han gör frun till mamma. Письменник был ее каханым, а замуж кликал выдавец. Отказ был вельми нечаканым, у кожной каски свой конец. Письменник был зусім збяднелы, не мог ён нават ажаніцца. А выдавец занадто смелы, бо час жыццю яго змяніцца. Письменник добрым был хлапцом, але ж ён меў одну кашулю. Праз год дзяўчына з выдаўцом ператварылася ў матулю.